В нашей профессии, в профессии полицейского, Рождество оно может быть не таким уж и ярким и спокойным. Потому что э, многие люди в этот праздник просто находят возможность э, хорошо погулять, ну и, конечно же, выпить. Где алкоголь, как правило, не добавляет радости в жизни, а наоборот только лишь печаль. Поэтому я желаю, чтобы э, каждый человек в этот праздник Рождества он пережил Божью любовь э, и этот мир в сердце, который э, мы до, способны дарить друг друга. Со своей стороны, как э, человек, представитель закона, полиции, э, мы сделаем все, чтобы эти праздники, они были для всех людей безопасными, э, мирными. Ну и желаю, чтобы этот мир был в наших сердцах.